Остаточный кашель до 4 недель после ОРВИ может быть такое. Да, это имеет место быть, если сопли прошли, а кашель остался, это может быть гиперреактивность дыхательной системы. Чаще всего это у нас происходит после ларинготрахеитов, ларингитов. Почему так? Мы выходим на улицу, побегали, попрыгали, поговорили, кашель возобновляется. На что мы здесь смотрим? Здесь смотрим, что каждый день должна улучшаться динамика. Но если у вас остались вопросы, вы всегда можете обратиться ко мне за консультацией.